자, 오늘 본문은 예수님의 그 여러 그 메시지 중에 가장 충격적인 부분입니다. И сегодняшнее местописание, которое мы рассмотрим, самое шокирующее местописание, которое Иисус говорит. 오늘 본문에 보면은 예수님께서 그 23절부터 해서 23장 한 장에 보면은 화 있을진저라는 표현이 무려 7번이나 반복해 나옵니다. И сегодня от Матфея 23 главе 7 раз выходит то, что Иисус говорит: «Горе вам». 다른 말로 말하면 저주가 있을지어다 이런 말입니다. И другими словами это обозначает: «Да будет проклятие». 예수님의 메시지 가운데 이렇게 저주를 반복해서 한 경우는 거의 없었거든요. И в основном в Писаниях не было так много раз, как когда Иисус говорил об этом. 그러면 주님은 왜 이런 말씀을 정말 충격적이게 반복해서 했을까 하는 겁니다. Кажется, что тогда же, почему же Иисус каждый раз повторил об таком слове? 크게 세 가지 이유가 있었습니다. И на то было три причины. 하나는 종교의 심각성을 알려주고 싶었던 거죠. Первая причина, потому что Иисус хотел дать нам познать религиозную серьезность. 서기관들하고 바리새인들은 아주 철저한 종교인들입니다. И книжники и фарисеи это были очень религиозные люди. 종교란 건 뭐냐면 인간이 뭔가 최선을 다하고 열심히 해서 어떤 목표에 도달하려고 하는 것을 종교라고 하는 거거든요. А что такое религия? Религия это то, что люди сами сделали, чтобы следить по этому. 그래서 주님은 그 화 있을진저 한 다음에 한 얘기가 외식하는 이란 단어를 씁니다. И поэтому Господь говорит, что горе вам, лицемеры. 여기서 그 외식이란 말은 가면을 썼다 이런 말이에요. А что такое отдел внешних дел? Это то, что они на себя надели маски. 다른 말로는 위선자라는 뜻입니다. И другими словами, лицемеры. 페이크죠. 거짓말 한다는 겁니다. Говорится, что те, которые врут. 도대체 뭘 거짓말했단 말일까요? Говорится, что в чем же они соврали? 로마서 3장 20절에 이런 말씀이 있어요. И от Римлянам в 3 главе есть такое слово. 율법의 행위로서는 하나님 앞에 의롭다 하심을 얻을 육체가 없다 이렇게 얘기해요. Говорится, что законами религиями нету ни одного, который бы мог бы быть в истине и правде. 종교는 뭐냐면 이렇게 율법 행위를 가지고 의로워지고 구원 얻을 수 있을 거라고 여기고 하는 사람을 종교인이라고 하는 거죠. И говорится, что религиозные люди это те люди, которые говорят, что нужно поступать так, хорошие дела нужно делать. 그래서 주님은 이런 사람을 가르쳐서 위선자라는 겁니다. И поэтому Господь, смотря на такого человека, говорит, что лицемер. 절대 구원 얻을 수 없는데 구원 얻을 수 있는 것처럼 그것을 강조하고 있고 말하고 있으니까 그건 위선자다 이런 얘기를 합니다. Господь говорит, что лицемеры, они говорят, что можно получить спасение, но на самом деле они врут. 근데 더 문제는 뭐냐면 본인들도 그렇게 위선인 줄 몰랐다는 겁니다. А говорится, что проблема еще в том, что они даже сами не знали, какие они на самом деле. 너무 오랫동안 그것을 익숙하게 생활해왔기 때문에 그것이 전부인 줄 알았다는 거죠. Потому что они с давних времен, в них это все запечатлелось, и они не понимали, что это не настоящее. 그 사람들에게 굉장히 존경받았던 사람들입니다. И поэтому даже это те люди, которые получали признание от людей. 근데 그것이 저주받은 길이라고 본 거죠. Но это дорога, которая получит проклятие. 그래서 예수님이 말한 거다. 너희들은 저주받을 것이다. И поэтому Иисус, смотря на таких людей, говорит: вы получите проклятие. 그러니까 종교 생활을 하면 저주받습니다. И если вести религиозную жизнь, то проклятие, оно придет. 그거를 아주 충격적이게 표현하는 거예요. И Господь это очень сказал сильными словами. 두 번째는 반어법입니다. И во-вторых, это ирония. 이렇게 얘기함으로 인해서 복음이 얼마나 중요하고 소중한지를 설명하는 겁니다. И Иисус говорит, насколько же Евангелие и спасение очень важное. 종교는요, 아무리 열심히 하고 아무리 착하게 해도 그거 가지고는 인간의 근본 문제는 해결받을 수가 없어요. И имея религию, можно познать Евангелие, но нельзя получить разрешение на основную 그런데 проблему. 복음은 아무리 허술해 보여도 그것은 인간을 모든 저주에서 해방하는 힘이 있습니다. Но у Евангелия есть сила, чтобы вытащить человека из бедствия. 이스라엘 백성이 애굽에서 나올 때 그들이 율법적으로 완벽해서 나온 게 아니고요. 피언약이라는 그 정말 너무나도 예상 밖의 그걸 통해 그들이 해방된 거예요. И израильский народ, они получили исход не потому, что они все почитали по законам религии, а потому что через
кровь и жертвоприношения. 그러니까 이스라엘 백성이 아무리 애굽에서 몸부림을 쳤어도 그거 가지고는 저주를 피할 수 없었죠. И насколько бы израильский народ не вели бы религиозную жизнь, они не смогли избежать проклятия. 그러나 그리스도의 피 언약을 딱 붙잡는 순간 그들은 400년의 저주에서 해방돼 버립니다. Но с того момента, когда они хватились за кровь жертвоприношения Христа, они получили исход даже на 400 лет вперед. 그래서 오늘 본문에서 화이선자 이 말은 뭐야? 이것은 그만큼 복음이 소중하다는 얘기예요. И когда сегодня Иисус в кафедре говорит «горе вам», это говорит, что настолько Евангелие важное. 그래서 오늘 우리가 받은 이 복음은 어마어마한 겁니다. И поэтому Евангелие, которое мы получили, это очень большое. 그래서 마태복음 13장 17절에 예수님이 이렇게 얘기해요. И даже от Матфея 13 глава 17 стихе 내가 Иисус говорит так. 진실로 너에게 이르노니 많은 선지자와 의인들이 보려고 했던 거, 너희들이 보려고 했던 거, 그것을 그들은 보지 못하였다. Говорится, что ибо истинно говорю вам, что многие пророки и праведники желали видеть, что вы видите и не видели, и слышать, что вы слышите и не слышали. 그렇죠. 선지자요 의인이라고 하는 사람들조차도 부족한 우리들이 본 그거를 그들은 못 봤다는 거예요. Говорится, что даже праведники и пророки не увидели то, что мы увидели. 예루살렘의 그 똑똑한 사람들은 사실은 저주를 피하지 못했는데 저 갈릴리의 참 부족한 사람들은 이 어마어마한 축복 속에 들어간 겁니다. И умные люди, которые были в Израиле, они не смогли это увидеть и понять, но люди немощные, которые были в Галилее, они смогли это 세 увидеть. 번째는 영적 지도자의 중요성에 대한 겁니다. А в-третьих, это важность о духовном руководителе. 여기 보면 서기관들, 바리새인이라는 얘기는 그 시대의 최고의 지도자들입니다. А то, что говорится здесь, книжники и фарисеи, это в ту эпоху были очень влиятельные 특히 люди. 영적 지도자라고 하는 사람들이에요. И в особенности это были те люди, которые назывались духовным 전부 руководителем. 덕망이 높고 사람들에게 존경받았던 사람들입니다. И все люди, которые гонялись за славой и хотели получить признание от людей. 근데 이들이 틀린 이 확신 때문에, 이런 틀린 신앙 때문에 수많은 사람이 저주받았다는 겁니다. И говорится, что из-за их неправильного уверенности многие люди получили проклятие. 그래서 13절에 이런 표현이 있습니다. И поэтому в 13 стихе говорится так, 천국문으로 들어가려는 자들도 네가 들어가지 못하게 하는구나. что вы даже закрыли двери другим людям, которые должны были войти. 16절에서는요. 너희는 영적으로 눈먼 인도자다. 이렇게. И говорится, что горе вам, вожди слепые, которые говорите. 그래서 오늘 영적 지도자, 우리 교사 또는 뭐 구역장, 장로, 권사 이런 영적인 지도자들은 여러분들 다 평신도 지도자입니다. 영적으로 이런 바른 눈을 뜨는 게 그렇게 중요한 겁니다. И очень важно, вы, которые являетесь духовным руководителем, чтобы вы открыли свои духовные глаза. 여러분이 부모로서 이런 영적 눈을 못 뜨면 자녀들에겐 정말 치명적인 문제를 갖다 주는 А 거예요. если вы, которые являетесь родителями, не откроете духовные глаза на ваших детей, то это принесет некоторые проблемы. 그래서 우리는 반드시 세 가지를 알아야 됩니다. И поэтому мы должны обязательно знать 3 вещи. 왜 사람들이 재앙을 받을 수밖에 없는지를 알아야 되고요. Мы должны знать, почему же люди нету того, что так как они получают 재앙을 бедствие. 피하는 그 은혜가 뭔지를 알아야 되고요. И нужно знать благодать, которую с помощью благодати можно 은혜를 избежать 누리는 бедствия. 원리 그 언약이 뭔지를 알아야 합니다. И также должны знать правила завета. 그래서 이 영적 비밀을 모르면 우리는 저주를 피할 수 없다 이런 얘기죠. Говорится, что если мы не будем знать эту духовную тайну, то мы не сможем избежать. 왜 영적인 세계를 모르는 게 이렇게 치명적일까요? И почему же очень важно знать духовный мир? 이거를 이렇게 얘기하면 흔히 불신자들은 그 무슨 말 하는 거야 이렇게 얘기할 겁니다. И неверующие люди, слушая, говорят, о чем вы говорите? 그건 인간을 잘 몰라서 하는 소리예요. Это потому, что они не понимают. 성경은 인간을 명확하게 설명합니다. И Библия о человеке говорит очень хорошо. 인간은요 육신적으로 그리고 정신적으로 그리고 영적으로 이루어진 존재입니다. И человек это то существо, которое является духовным существом и также и плотским. 그러니까 인간을 잘 모르면요 그냥 인간은 육체와 정신만 있는 줄 알아요. И если неправильно понимать о человеке, то они будут понимать это как просто плоское творение. 그럼 우리는 영적 세계를 부인할 수 없습니다. И мы не можем отказаться от духовного мира. 사람들은 자꾸 우리가 영적인 게 어딨냐 자꾸 이러는데 그건 진짜 어리석어서 그런 거예요. И многие люди нам говорят, как можно верить в духовный мир, это потому что они сами безумцы, которые не поняли. 인간은 육신과 정신으로만 돼 있지 않습니다. И человек не состоит только из плоти. 인간만 영적인 존재예요. Только человек является духовным творением. 그래서 창세기 1장 28절 이렇게 말씀하고 И 있어요. поэтому Бытие 1.28 говорится так. 하나님이 하나님의 형상대로 인간을 창조했다고요.
В 27 стихе говорится, что человек сотворил Бога по образу своему. 인간만 영적인 존재입니다. Только человек является духовным творением. 그리고 그런 인간, 영적 존재인 인간에게 하나님은 어떤 축복을 줬냐? 28절에 생육하고 번성하고 충만하고 땅을 정복하고 땅과 하늘과 바다의 모든 것을 다스릴 수 있는 권세를 주셨다고 Говорится, 얘기하셨어요. что в 28 стихе человеку, который был сотворен по образу Божьему, дана была всякая власть, чтобы наслаждаться. 인간은 사자 같은 힘이 없습니다. У человека нету силы, как у льва, 독수리 같은 날개도 없고요. или даже нету крыльев, как у орла, 상어처럼 헤엄을 칠 수 없습니다. или даже нету такого хвоста, как у акул. 그러나 인간은 모든 피조물을 지배할 능력을 가지고 있습니다. Но человек имеет власть властвовать над всем на этой земле. 그것은 하나님이 주신 영적인 힘 때문에 그렇습니다. И это потому что из-за духовной силы, которую Бог дал. 그런데 이런 사람들이 사실은 실존을 보면요, 실제를 보면은 이러한 축복을 누리고 있지 못하다는 겁니다. Но говорится, что такие люди, если посмотреть глубже, они не наслаждаются этим глубоко. 말 못할 문제들로 쉽게 말하면 짐승들도 겪지 않을 문제를 겪으면서 고통 속에 있는 게 인간이라는 거예요. Говорится, что люди, те люди, которые находятся в тех проблемах, которые даже не проходят животные. 그 이유가 어디 있겠습니까? И причина этого где находится? 이 답을 모르면 영원히 이 고통에서 벗어날 수가 없다는 거예요. Говорится, что если не знать ответ к этой проблеме, то всю жизнь нету способа, как находиться в этих страданиях. 성경만이 그 이유와 그 해답을 말하고 있는 겁니다. И только Библия нам говорит причину и разрешение. 그래서 첫 번째 우리가 반드시 알아야 할 영적 비밀이 있어요. И есть первая духовная тайна, которую мы должны обязательно знать. 이토록 하나님의 형상대로 창조된 인간이 왜 재앙을 벗어나지 못하는가 하는 겁니다. И человек, который был сотворен по образу Божьему, почему же не сможет выйти из бедствия? 왜 인간은 불행 속에 사는가 하는 거예요. И почему же человек живет внутри страданий? 여러분, 모든 사람이 불행하다 그러면 그럴 리가 있겠나 하지만 안 그렇습니다. 모든 사람이 불행합니다. И когда мы говорим, что все люди находятся в страданиях, мы говорим не все, но на самом деле все находятся. 성경은 거짓말하지 않거든요. И потому что Библия нам не врет. 로마서 3장 23절에 분명히 말합니다. И от Римлянам 3:23 нам говорится, 모든 사람은 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이를 수 없다. что все люди согрешили и лишены славы Божией. 왜 사람들은 재앙을 받을 수밖에 없을까요? И почему же люди нету способа, как только получить бедствие? 창세기 3장 1절로 6절의 사건 때문에 И 그렇습니다. это потому что из-за события Бытие 3:1-6. 창세기 3장은 처음으로 사단의 존재를 설명하고 있어요. И Бытие 3 главе нам говорится с самого начала о существовании сатаны. 계시록 12장에 보면 하늘에서 쫓겨난 사단이 인간의 역사에 개입했다라고 분명히 말하고 И 있어요. от местописания Откровения говорится, что ангел был изгнан на землю. 사단은 인간의 삶 속에 개입하면서 인간을 속였습니다. И сатана вошел в жизнь человека и обманул его. 네가 노력하면, 네가 스스로 최선을 다하면 너는 하나님처럼 신처럼 살 수 있어 라고 속인 겁니다. И он обманул человека так, что если ты будешь сам стараться, ты можешь сам стать как Бог и все делать сам. 그래서 그 말에 속은 인간은 더 이상 하나님이 필요 없다라고 생각하고 하나님과 결별을 선언합니다. И человек, который поверил в это искушение, с того момента он отошел от Бога. 그게 선악과 사건입니다. И это событие дерева добра и зла. 선악과라는 과일을 먹기 때문에 저주받았다는 게 아니에요. Не потому, что они съели плоды с дерева добра и зла, получили бедствие. 선악이라고 하는 것의 그 구분, 기준점을 바꿔버렸다는 거예요. Потому что они изменили критерии, значения слова. 하나님과 함께하는 것이 선이고 하나님을 떠나는 것이 악이라는 거거든요. Говорится, что добро – это находиться вместе с Богом, а зло – это отойти. 이건 하나님이 정한 영적인 법이었습니다. И это было духовным законом, который Бог сделал. 근데 인간이 그것을 과감하게 바꿔버린 거예요. Но Бог, Он изменил это. сам. 하나님을 떠나도 우리는 악이 될 수 없어. 그런 거예요. Они сказали, что даже если мы отойдем от Бога, мы не будем 선악은 злыми. 우리가 선택해. Что мы сами выбираем, что добро и 사단이 зло. 인간에게 말하면 네가 선악을 구분하게 될 것이다. И Сатана сказал человеку, ты можешь сам понимать, 하나님이 정한 그 영적 법이 너에겐 필요 없어. 그래. что духовный закон, который Бог сделал, вам не нужен. 네 맘대로 하면 돼. Ты можешь делать так, как сам хочешь. 인간은 스스로 하나님같이 될 거라고 생각하고 그 길을 선택합니다. И человек подумал, что он сможет стать так же, как Бог, и он выбрал этот путь. 그러면 실제 하나님같이 돼야 되는데 인간에는 한계가 너무 많아요. И по правде, человек тогда должен был стать как Бог, но у человека нету границ. 하면 된다, 할 수 있다, 하자 하지만 그렇게 안 되는 것 대부분입니다. И они говорят, что получится, можно сделать, но в основном не получается. 그거는 그냥
상상 속의 생각일 뿐이에요. Это потому что только в мыслях можно подумать об этом. 인간은 인간의 생각대로 되는 게 거의 없습니다. И человек, когда думает, в основном не получается, как он задумал. 그러다 보니까 시달리는 거예요. И после этого начинают 왜 колебаться. 내 생각대로 안 되느냐. Почему не получается так, как я задумал? 그래서 잡은 것이 물질입니다. И поэтому то, что ухватился человек, это 그것이 материальное. 네피림입니다. И это исполина. 창세기 6장 1절로 7절입니다. Бытие 6:1-7. 많이 소유하면 행복을 누리지 않겠는가 하는 겁니다. Говорится, что если много завладеть, то можно стать счастливым. 창세기 6장 2절에 이런 말씀이 있어요. И также Бытие 6:2 говорит. 하나님의 아들들이 사람의 딸들의 아름다움을 보고 자기들이 좋아하는 모든 여자를 아내로 삼았다 그랬습니다. И говорится, что сыны Божьи увидели дочерей человеческих, что они красивые, и брали их в себе жены, какую кто избрал. 이건 단순히 결혼 이야기를 하는 게 아닙니다. И здесь не говорится только о браке. 영적이던 사람이 육신적인 아름다움을 이제 인생의 가장 중요한 가치로 붙잡았다는 거예요. Говорится, что человек, который был духовный, он ухватился за плотское. в этой 3절에는 земле. 그들이 육체가 되었다 이렇게 말합니다. И в 3 стихе говорится, что они стали плотью. 이제 더 이상 영적인 세계하고는 완전히 결별한 겁니다. И они с этого момента полностью отошли от духовного мира. 이 땅의 아름다운 것으로 이 땅의 좋은 것으로 나는 얼마든지 행복을 얻을 수 있어라고 인생관을 정해버린 거예요. И они сделали себе такое мировоззрение, что можно иметь все, что на этой земле находится, и это все. 그러나 결과는 비참합니다. Но заключение было очень скорбное. 5절에 이런 말씀이 있어요. В 5 стихе говорится. 세상에 죄악이 가득하고 사람들의 마음과 생각이 악으로 가득했다. Говорится, что и увидел Господь, что великое развращение человеков на земле, и что все мысли и помышления сердца их были зло. 물질을 가지려고 하면요 누군가에게 피해를 입혀야 돼요. И чтобы завладеть каким-то имуществом, нужно кому-то дать плохое. 서로가 서로 가지려고 하니까요. Потому что они между собой начинают 거기선 вести 경쟁이 брань. 생기고 거긴 서로 시기와 질투가 만들어지는 겁니다. И с этого момента выходят и начинают завидовать друг другу. 그러니까 항상 생각하는 것이 악을 생각할 수밖에 없다는 거예요. И поэтому они всегда задумываются только о зло. 그래서 나온 것이 창세기 11장입니다. И после этого выходит Бытие 11 глава. 1절로 4절에 바벨탑의 힘을 얻어보자는 거예요. И с 1 по 4 стих говорится, давайте мы возьмем силу 내가 Вавилонской башни. 큰 권력과 힘을 모으면 이것을 내가 소유하지 않겠는가 하는 거예요. И говорится, что если мы построим такую сильную башню, мы можем иметь много сил. 바벨이란 도시를 건설하고 국가를 만들고 권력을 만들고 그런 조직을 만들기 시작합니다. И начали они в Вавилоне строить страну, и начали также строить стратегию. 그러나 결과는 흩어지는 겁니다. Но конец был, что они все распространились. 모든 상대가 경쟁 대상이요 라이벌이요 두렵기 때문에 흩어지는 겁니다. И они все распространялись, потому что всегда между собой гонялись, друг друга хотели всегда обгонять. 함께하고 싶으나 두려운 겁니다. Хотели быть вместе, но боялись. 그래서 외롭고 고독한 삶으로 결국 인간은 끝나고 만다는 거예요. И говорится, что человек жизнь заканчивает на том, что он остается одиноким. 왜 사람은 재앙을 피할 수 없습니까? Почему же невозможно избежать от бедствия? 근본적으로 말하면 하나님을 떠났기 때문에. Потому что в основном они отошли от 우리의 Бога. 완전한 보호자를 떠났기 때문이다. Говорится, что они отошли от покровителя. 이것을 인정하는 것이요. 이게 축복입니다. И благословение то, что признать это. 사람들은 이것을 거의 모르고 있어요. В основном люди не знают это. 여기 서기관과 바리새인이 그들의 문제가 하나님을 떠난 문제라고 이들은 보지 못했습니다. И книжники и фарисеи, они не видели, что проблема находится в том, что они отошли от Бога. 그래서 그들은 스스로 열심히 착하게 바르게 어떤 규정을 만들어 놓고 착하게 살면 된다고 했던 사람들이에요. И это те люди, которые сделали некоторые правила, думали, что если жить по этим правилам, то можно жить без греха. 에베소서는 뭐라고 얘기하죠? 2장 2절로 3절에는 Что говорится от Ефесян 2:3? 본질상 진노의 자녀가 될 때다. Что по правде они стали чадами гнева. 그렇다면 여기에서 빠져나오는 비밀을 알아야 됩니다. Но если так, нужно знать также тайну, которую можно выйти из 이 этого. 재앙에서 빠져나오는 은혜가 뭔지를 알아야 돼요. И нужно знать ту благодать, которую с помощью этой благодати возможно выйти из этих бедствий. 마태복음 11장 28절에 예수님은 이렇게 얘기합니다. От Матфея 11:28 Иисус говорит так. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. Труждающиеся и обременяющие
придите все ко мне. 지금 이 땅의 모든 사람은 수고하고 무거운 짐 속에서 시달리고 있다는 거예요. Говорится, что многие люди на этой земле сейчас несут за собой тяжелый груз. 거기에서 занимаются. 빠져나오는 길은 주께로 와야 되는 겁니다. А есть только один путь выйти из этого, это прийти к Господу. 내가 너희를 쉬게 하리라. И я вам дам отдохнуть. 이 비밀을 주님은 분명히 우리에게 알려주고 있는 거죠. И Иисус нам говорит об этой тайне. 성경은 그 답을 처음부터 우리에게 알려주고 있어요. И Иисус нам говорит об этом ответе с самого начала. 이것을 우리는 복음이라고 하는 겁니다. И смотря на это, мы говорим Евангелие. 복음이 뭐냐? 기쁜 소식인 거예요. Евангелие это что? Это благая весть. 답이 없는 줄 알았는데 답을 알려준 거예요. Что вроде бы мы думаем, что нету ответа разрешения, но ответ есть. 답 없는 인생에 답을 아는 순간 얼마나 행복합니까? И насколько мы счастливы, когда мы узнаем разрешение на свою жизнь. 그래서 проблем. 그걸 기쁜 소식이라고 하는 И 거예요. поэтому, смотря на это, говорится, что это благая весть. 그래서 누구에겐 이것이 복음이고 누구에겐 이것이 복음이 아닌 경우도 있죠. И есть для кого-то это является Евангелием, а для кого-то это не является Евангелием. 그래서 복음은 모든 자의 것이 아니다 이런 얘기를 하는 거예요. И поэтому говорится, что Евангелие это не всем дается. 그러면 하나님이 처음부터 우리에게 알려준 복음이 뭘까요? И что же нам Бог с самого начала дал познать? 인간이 하나님을 떠나 죄를 범하고 사단에게 잡혔을 그때 준 메시지가 창세기 3장 15절입니다. И когда человек отошел от Бога, было первое послание, которое было дано человеку, это Бытие 3 глава. 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟을 것이다. Что Бытие 3:15 придет семя женщины и сокрушит сатану. 우리를 голову. 속이는 사단의 그 속임수를 무너뜨릴 수 있는 가장 확실한 답 그리스도라는 거예요. Говорится, что только есть один ответ, который сокрушит сатану и даст нам ответ, это Иисус Христос. 우리가 그리스도를 진실로 알기 시작하고 예수 그리스도를 전실로 만나기 시작하면은 물질이 갖는다는 것이 또 권력을 갖는다는 것이 절대적으로 행복의 조건이 아니라는 걸 알게 됩니다. И мы познаем, когда мы истинно начинаем верить в Иисуса Христа, мы познаем, что все, что есть, является на этом материальным, это не все. 그건 하나의 수단이고 도구이지 그것이 목적이 될 수 없어요. И это просто инструмент один, но это не может стать нашей целью. 그리스도를 만난 자에게 물질이 의미가 있어요. И человека, который встретился с Иисусом Христом, есть 그리스도를 만난 자에겐 그 권력도 의미가 있어요. И тот человек, который встретился с Иисусом Христом, есть сила и власть. 이 복음을 알았던 다윗에겐 그 왕권이 큰 축복의 도구가 됐지만 하나님을 제대로 알지 못했던 사울 왕에겐 그 권력은 재앙의 도구가 되어버렸어요. И Давид, который знал эту смысл и цель, он получил дворец, а царь Саул, он не знал истинную цель и получил крах. 우리가요 이 복음을 알고 행복한 이 복음의 비밀을 통해서 참 행복을 누리는 자가 돈도 필요하고 또 권력이 있으면 그 유용하게 쓰여지는 것이지 이 복음 모르면 이것은 다 위험한 도구가 되어버리는 거예요. И человек, который знает истинное Евангелие, деньги и власть и победа, все для него становится как инструмент и цель, а человек, который не знает Евангелие, это становится опасным инструментом. 여자의 후손이 와서 사단의 머리를 짓밟을 것이다. Говорится, что придет семя женщины и сокрушит сатану. 이스라엘 백성이 400년 동안 노예로 있을 때 주신 하나님의 답입니다. И это ответ, когда израильский народ в течение 400 лет находились в рабстве. 출애굽기 3장 18절입니다. И это исход 3:18. 하나님께서 이 피제사를 통하여 너희는 저 저주에서 빠져나올 것이다. Бог говорит, что через кровь жертвоприношения вы сможете выйти из этих бедствий. 6월절 어린 양의 피를 문설줄에 바르는 그날 너희는 그 저주와 재앙에서 해방될 것이다. И с того момента, когда вы намажете кровью агнца свои двери, то вы с того момента выйдете из бедствия. 우리도 모르게 운명처럼 붙잡고 있는 저주와 재앙을 어떻게 빠져나옵니까? И мы даже сами не знаем, какие у нас бедствия есть в нашей судьбе, то как же мы можем выйти из них? 그리스도의 피 비밀의 축복, 그 보혈의 은혜로 우리는 빠져나오는 줄로 믿습니다. Я верю, что через тайну и через кровь Иисуса Христа мы сможем 주님은 выйти. 십자가에서 모든 저주와 재앙을 완전히 끝냈다고 약속하고 있어요. И Господь нам говорит, что на кресте Он закончит все проклятия. 그래서 그리스도의 십자가의 은혜를 우리가 믿을 때 그 저주에서 우리는 벗어나는 줄로 믿습니다. И я верю, когда мы верим в благодать Иисуса Христа, который все было покончено на кресте, с того момента мы выходим 이스라엘 из бедствия. 백성이 포로로 끌려갈 때 주신 답이 있습니다. И есть также ответ, который Бог дал, когда израильский народ, они попали 이사야 в 7장 плен. 14절입니다. И это от Исаия 7:14. 처녀가 아들을 낳으리니 그 이름을 임마누엘이라 하리라. Что родит же дева сына и наречет ему имя Иисус. Иммануил. 하나님을 만나는 길이 그리스도라는 거예요. Говорится, что есть только один путь встречи с Богом, это Христос. 그때 우리는 우리를 모르게 붙잡고 있는 사단의 그 올무에서 해방되는 비밀이 그 그리스도 안에 있는 줄로 믿습니다. И я верю в то, что тайна, которой можно выйти из всех бедствий, находится внутри Иисуса Христа. 이스라엘 백성이 로마의 속국
감옥되어 있을 때 주신 답입니다. И есть даже ответ, когда израильский народ находился в колонии в Риме. 마태복음 16장 16절 베드로의 고백이에요. И это исповедь Петра от Матфея 16:16. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Ты Христос, Сын Бога Живого. 구약에서 그렇게 약속했던 이 복음의 답이 오직 예수 그리스도 안에 되어지는 것이라는 걸 말하는 거예요. И говорится, что обещанное было то, что на Ветхом Завете, это является Иисус Христос. 구약의 모든 예언의 성취 예수 그리스도입니다. И все содержания, и все совершения, то, что было в Ветхом Завете, это Иисус 이것은 Христос. 재앙을 피하는 하나님의 완벽하고 유일한 약속이고 방법입니다. И это единственное обещание и способ Бога. 로마서 1장 16절에 이런 말씀이 있어요. И также от Римлянам 1:16 이 говорится так. 복은 모든 믿는 자에게 구원을 주시는 하나님의 능력이 되매니라. Говорится, что потому что оно есть сила Божия ко спасению всякому верующему. 요한복음 5장 24절에서 요한은 이렇게 고백합니다. И также от Иоанна 5:24 Иоанн исповедуется так. 보내신 이를 믿는 자는 영생을 얻었고 심판에 이르지 아니하나니 사망에서 생명으로 옮겼느니라. Слушающий слово мое, верующий пославший меня, имеет жизнь вечную, и на суд не приходит, но перешел от смерти в жизнь. 이 복음의 축복을 누리는 방법을 우리는 알아야 되겠습니다. И мы должны знать способ наслаждаться. 우리는 예수 그리스도란 단어를 정말 많이 들었어요. И мы очень много раз слушаем об Иисусе Христе. 어저께 그 유로 축구 하는 걸 유로 축구가 아니죠. 저기 그 지금 그 남미 쪽에 축구하는 그 경기를 이렇게 봤어요. И вчера я видел матч в футбол. 근데 거기 선수 중에 하나가 이름이 재밌더라고요. И у одного там футболиста имя очень интересное. 뒤에 썼는데 지저스예요. И сзади написано Иисус на 선수 английском. 이름이 지저스야. И его зовут Иисус. 지저스가 축구를 하더라고요. И Иисус, он играет в футбол. 그 부모는 분명히 예수라는 이름이 좋다고 생각하고 자녀에게 붙여줬겠죠. И, наверное, его родители подумали, что имя Иисуса это очень хорошее имя, и, наверное, дали поэтому. 예수 그리스도 뭐 성탄절을 알면 대부분 다 아는 단어입니다. И когда мы говорим о Рождестве, в основном все люди знают. 그 단어를 안다고 하나님의 축복이 내게 임하던가요? Но если мы знаем это слово, разве Божья благодать снизойдет? 아닙니다. 오직 복음이 돼야 됩니다. Это не так. Нужно, чтобы было только Евангелие. 그리스도만, 예수 그리스도만 나의 유일한 구원자라고 고백이 돼야 돼요. Мы должны уметь исповедать, что только Иисус Христос является моим единственным Спасителем. 사도행전 4장 12절에 이런 말씀이 있어요. И также от Деяния 4:12 говорится 다른 так. 이로서는 구원을 받을 수 없나니 천하 사람 중에 구원을 받을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 적이 없음이니라. Ибо нет другого имени под небом, данного человеком, которое надлежало бы нам спастись. 세상에는 훌륭한 사람 많습니다. И в этом мире есть очень много влиятельных людей. 똑똑한 사람도 많고요. И очень много умных людей. 능력 있는 사람도 많고요. И очень много людей, которые имеют много власти. 영웅들도 많습니다. И очень много героев. 그러나 사단과 지옥과 그리고 죄의 저주에서 해결할 수 있는 그리스도는 오직 한 분밖에 없어요. Но только есть один Иисус Христос, который может разрешить все бедствия и проклятия. 그분이 오직 예수 그리스도입니다. И это является только Иисус Христос. 예수님만 오직 그리스도라고 고백하는 그 순간 죄와 사망의 법에서 해방되는 줄로 믿습니다. И я верю, с того момента, когда мы исповедуем, что Иисус является Христом, мы переходим из смерти в 두 жизнь. 번째는 오직 말씀이에요. Во-вторых, это только Слово. 세상에는 좋은 말이 말이 많습니다. И в этом мире очень много хороших слов. 좋은 이론도 많고요. И очень много правил. 좋은 사상과 주장들도 많습니다. И очень много критериев. 그러나 인간의 이 운명 같은 저주를 해결할 수 있는 것은 이런 사람들의 말이 아닙니다. Но бедствие и проклятие человека не может разрешить мирские слова. 요한복음 1장 1절에 말씀이 곧 하나님이시라 그랬어요. От Иоанна 1:1 говорит, что вначале было Слово, и Слово есть Бог. 하나님은 말씀을 통하여 우리에게 하나님의 모든 비밀을 다 설명하고 있어요. И Бог через Божье Слово нам говорит обо всем. 성경 66권은 모든 인간에게 주시는 하나님의 그 복음의 비밀을 설명하는 안내서입니다. И Бытие, Библия из 66 глав нам говорится только об этом разрешении. 그래서 말씀 안에 인생의 모든 답이 다 있다고 봐야 돼요. И мы можем рассмотреть то, что внутри Слова Бога есть все разрешения и ответы на нашу жизнь. 그래서 사람의 말, 사람의 이론이 아닌 하나님의 말씀을 인생의 답으로 붙잡기를 주의하는 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы ухватили как за ответ Божье Слово.
이때부터 우리 인생은 달라지기 시작하는 И 거예요. с того момента наша жизнь начинает меняться. 제가 최근에 말씀을 이렇게 묵상하다가 정말 마음에 탁 와닿는 말씀이 있어요. И вот я недавно размышлял над словом, и есть такое местописание, которое мне глубоко зашло. 시편 121편 1절로 2절의 말씀입니다. Это Псалом 122 глава. 내가 산을 향하여 눈을 들리라. 나의 도움이 어디서 올꼬? 나의 도움은 천지를 지으신 여호와께로소다. 라는 말씀입니다. Говорится, что 우리의 도움이 어디서 올 것 같습니까? говорится, откуда же приходит помощь нам? 우리는 문제가 오면 사람을 바라보거든요. И когда к нам приходит проблема, мы смотрим на человека. 사람이 나를 도와줄 거라는 생각을 많이 Мы 합니다. думаем, потому что человек нам поможет. 그러나 진짜 문제는 사람이 못 도와줍니다. Но настоящую проблему человек не сможет помочь. 진짜 문제는 부모도 못 도와줘요. И настоящую проблему даже родитель не сможет помочь. 그저 옆에서 그냥 안타까워할 뿐이지 진짜 문제는 누구도 도움이 안 돼요. Человек может рядом просто поддержать, утешить, но он не сможет разрешить. 다윗 왕은 이렇게 고백합니다. 나의 도움이 어디서 올꼬? Царь Давид исповедуется так: где же мое утешение приходит? 천지를 지으신 여호와께로부터 오는 И 것이다. приходит от Господа, который сотворил этот мир. 여러분이 진짜 말씀을 정말 믿고 하나님을 바라보고 집중하는 시간을 갖는다면 천지를 지으신 여호와의 도움이 여러분의 인생에 나타나게 될 줄로 И 믿습니다. я верю, если вы будете иметь время сконцентрированно смотреть и размышлять над Словом, то Господь, который 세 번째는 будет 오직 기도입니다. утешителем для вас. И в-третьих, это только. 하나님은 우리에게 기도라는 최고의 천국 열쇠를 선물로 주셨어요. И Бог через только молитву нам дает ключи от Царства Небесного. 이 땅에서 우리가 무엇을 매면 하늘에서 매이고 이 땅에서 무엇을 풀면 하늘에서 풀린다 할 때 그 기도 위에 축복을 약속한 겁니다. И Господь нам говорит о тайне молитве, обещает, что мы пождем на этой земле, то будет нам дано на небе. 천국의 축복을 나의 것으로 하는 비밀이 뭐냐? 기도입니다. И тайна, чтобы Царство Небесное стало моим, это молитва. 요한복음 15장 7절에 요한 사도는 우리에게 이렇게 말씀해 주고 있어요. И от Иоанна 15, в 7 стихе апостол Иоанн говорит нам так. 너희가 내 안에 거하고 내 말이 너희 안에 거하면 무엇이든지 원하는 대로 구하라. 그리하면 이루리라. Если пребудете во мне, и слова мои в вас пребудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам. 여러분이 하나님의 자녀입니까? 그러면 무엇이든지 구하면 하나님은 응답하는 줄로 믿습니다. И я верю, если вы являетесь Божьими чадами, что бы вы ни просите, Бог вам даст. 그래서 말씀 붙잡고 24 기도 속으로 들어가는 축복이 있어지길 바라요. И я желаю, чтобы у вас было такое благословение, чтобы вы могли 24 часа войти глубоко в 네 молитву. 번째는 오직 전도입니다. В-четвертых, это только проповедование. 주님은 우리에게 부담을 주려고 전도하라는 말이 아닙니다. И Господь не говорит нам проповедь, чтобы дать нам какой-то груз. 하나님이 천지를 지으신 하나님이요 모든 만물을 통치하시는 분이심을 보여주기 위해서 우리에게 전도하라는 거예요. Господь нам говорит проповедовать, чтобы показать и доказать нам, что Он только является сотворителем этого мира. 제자들이 나가서 2명씩 예수 그리스도의 복음을 전했더니 귀신이 막 결박되는 것을 보고 옵니다. И два ученика, они пошли, и когда они молились именем Иисуса Христа, они увидели, как бесы вышли из одного человека. 그때 제자들이 깜짝 놀래가지고 막 충격받아가지고 주님, 우리가 주님의 이름으로 막했던 귀신도 떠나고 막 끌읍시다. 그러니까 예수님 뭐라고 얘기합니까? И тогда ученики сказали Иисусу, я очень удивлена, что помолились они Его именем, и бесы вышли. И что тогда Господь сказал в ответ? 야, 그건 당연한 거다. Что это обязательное явление. 근데 진짜 중요한 게 뭔지 아냐? Но знаете ли вы, что самое важное? 너의 이름이 천국에 기록되어 있다. Что ваше имя записано на Царстве Небесном. 하늘과 땅의 모든 권세를 다스린 그분이 지금 너희들과 함께하며 너희들은 하늘의 백성으로 있는 것이다. Что тот Бог, который имеет власть на небе и на земле, пребывает сейчас вместе с вами, и ваше гражданство на небесах. 우리가 전도라는 현장을 통해서 영적 세계를 체험할 수 있는 통로가 열린다는 거예요. Говорится, что через наше проповедование откроется сеть. 여러분 복음이 진짜 이렇게 능력이 있을까? 그리고 반신반의한 분들이 의외로 많습니다. И очень много людей, которые, смотря на Евангелие, сомневаются. 특히 우리 랩런트들도요. 목사님한테 계속 들으니까 복음은 대단하다 하고 예수 이름의 건세는 대단하다고 하는데 그게 진짜일까? 잘 모르겠죠. И даже в основном ремнанты, они говорят, что пастор говорит об Евангелии, вроде бы мы знаем и слушаем, но разве это правда? 그걸 확인하는 길은 딱 하나밖에 없습니다. Есть только один путь, чтобы проверить. 현장에서 실제로 영적으로 시달리는 들에게 복음을 전해보세요. И на местах действия попробуйте по правде проповедовать тем людям, которые сейчас колебаются. 내가
천국 백성이구나를 확인하게 될 겁니다. И вы сможете проверить на себе, что вы являетесь Божьим народом. 야, 내가 진짜 영적인 비밀을 가진 하나님의 자녀가 맞구나 확인될 거예요. И вы сами сможете удостовериться в том, что я действительно являюсь Божьим чадом. 그 복음이 선포될 때 귀신이 떠나는 건 당연한 거지만 내 이름이 천국에 기록되어 있다는 것을 알게 될 겁니다. И вы познаете, что не только у Иисуса Христа имени есть власть, а то, что ваше имя записано на небесах. 이것을 체험하는 비밀이 전도라니까요. Говорится, что тайна, чтобы испытать это проповедование. 그래서 전도를 한 번도 안 해보고 하는 인생이 저는 요즘 계속 영적으로 뭔가 궁금하고 뭔가 시달리고 잘 모르겠어요 하는 분이 있거든요. И есть такой человек, который ни разу не проповедовал, говорит, я не могу понять, что такое духовное и что такое слово. 성경은 완벽한 답을 알려주고 있는데요. И Библия нам дает четкий ответ. 가서 복음을 전해보라는 거예요. Я говорю им, идите на место действия и проповедуйте. 전해보면 알 거라는 거예요. И когда вы будете говорить, провозглашать, вы поймете. 지금까지 이 어마어마한 복음이 너무 귀해서 집에다 꽁꽁 숨겨놓고 한 번도 안 전했던 여러분, 오늘부터 한번 확인해 보시기 바랍니다. И я желаю, чтобы вы те люди, которые у себя дома сокрыли Божье Слово, желаю, чтобы вы смогли испытать это на ваших местах действия. 그렇다면 우리는 그때 깨달아지는 게 하나 있어요. И есть того момента, то, что мы сможем понять. 야, 복음을 전해주는 교회가 너무 소중하구나. И мы начинаем понимать о ценности церкви, которая нам говорит о Евангелии. 그래서 내가 이 교회를 위하여 헌신하고 지키고 이 교회를 사랑하는 것이 정말 축복된 일인 걸 알게 될 겁니다. И вы начинаете понимать, что насколько благословенные ваши, вы являетесь благословенным, который находится в этой 또한 церкви. 복음 전하는 사람들이 얼마나 소중한지를 알게 될 겁니다. И вы также поймете людей, ценность людей, которые говорят об Евангелии. 그 전도자의 소중함은 거기서 나오는 거예요. И ценность благовестников исходит. 브리스 아굴라가 바울의 인격에 감동한 겁니까? 아닙니다. И Прискила и Акила, смотря на внешность Павла, разве запечатлелись? Это не так. 바울의 그 복음을 전함으로 나타나는 그 역사를 보면서 전도자의 중요성을 거기서 본 거예요. И они увидели, как Павел проповедовал, и они увидели действие Духа Святого. 그래서 우리 인생의 이 인생 작품을 어떻게 남겨놓고 가는 게 좋겠습니까? И поэтому, что же мы должны за собой, какой же шедевр мы должны оставить? 오직 복음만 증거하는 교회를 남기는 것이 우리 인생 작품의 가장 아름다운 걸 것입니다. И наше самое важное, чтобы мы оставили шедевр, это церковь. 어떤 상황에서도 무너지지 않고 끝까지 복음 운동하는 지속할 제자를 남기는 것이 가장 아름다운 인생 작품이 될 겁니다. И самый лучший и красивый шедевр нашей жизни – это оставить ученика, который будет всегда продолжать. 자, 말씀을 이제 맺습니다. И я дам заключение. 오늘부터 세 가지에 집중하고 지속하는 응답이 있어지길 바랍니다. Желаю, чтобы у вас были ответы сегодняшнего, понять три вещи и сконцентрироваться. 하나님의 말씀 안에서 내 인생을 한번 새롭게 편집하는 시간을 가져보길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы имели время внутри Божьего Слова, смогли редактировать вашу жизнь заново, новым. 내 сделать. 인생을 어떻게 편집하라고요? И как же мою жизнь редактировать? 하나님의 말씀 안에서 다시 한번 점검해 보라는 거예요. И говорится, что внутри Слова Бога, Божьего, нужно заново проверить. 그러면 이런 게 나올 겁니다. 참 나는 내 수준에 매여 살았구나. И тогда у вас будет такой ответ, что я жил по своим критериям. 내 형편에 내가 거기에 안주했었구나. И я жил в своем окружении. 나는 정말 하나님을 믿는다 하지만 불신앙이 가득했었구나. И я, оказывается, находился в невериях. 그런데 하나님을 나를 전도자로 하나님의 자녀라고 선택하고 있구나. Но Бог все равно призвал меня благовестником и признал меня Божьим чадом. 그렇다면 나는 보통 내가 아니구나. 이걸 발견하게 될 겁니다. И вы сможете выявить, если это является так, я не простой человек, вы выявите это. 하나님의 능력은 내 수준에 제한받지 않습니다. И Бог, Он не смотрит на наши какие-то качества. 하나님의 능력은 내 형편에 제한받지 않는다니까요. И даже Божья сила, она приходит не по моим каким-то, не по моему образу. 나이 80의 모세의 수준에 하나님의 능력은 제한받지 않았습니다. И даже когда Моисею было 80 лет, Божья сила была в нем. 그런 나를 다시 발견하기를 바랍니다. Я желаю такого меня заново выявить. 두 번째는 내 것이 아닌 하나님의 것으로 설계를 시작하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы начали не моими вещами, а имея Божье, смогли проектировать. 내 것을 가지고 설계하면요 너무나 협소해요. Если имея свое, мы будем проектировать, это быстро разрушится. 옛날에 제가 한번 이런 생각해 본 적이 있었어요. И раньше было, когда я задумывался о таком. 100억 있었으면 좋겠다. Было бы хорошо, если бы у меня было 100 миллионов. 오래전입니다. 하나님 저한테 100억을 주시옵소서.
И давным-давно я молился Богу так. 근데 가만히 누워서 생각해 보세요. 하나님 내가 100억을 주면 그걸 어디다 쓸까? 이런 생각. Я подумал, а вот если мне Бог даст эти 100 миллионов, куда я их потрачу? 집 하나 짓고 차 하나 사고 옷 사고 핸드폰 사고 그 돈이 너무 많이 남는 거예요. И я смогу купить дом, автомобиль и все другое, но деньги все равно 그럼 остаются. 은행에 내가 입금하고 이자 받아서 먹고 살고 이래야 되는 거구나 이렇게 생각해요. Я подумал, значит, мне надо это все положить на счет. 내 것을 가지고 내가 설계를 해보니까 너무나 협소한 거예요. И имея вот все, что я имею, я попробовал проектировать, вроде ничего не получилось. 하나님이 이러겠다. 넌 100억 주면 넌 망한다. Наверное, Господь говорит, если я тебе дам 100 миллионов, наверное, ты получишь крах. 나는 그것을 감당할 그릇이 돼 있지가 않구나. 이 그때 딱 떠오르더라고요. Я тогда понял, что у меня нет еще такого чаши, чтобы я смог это все положить. 하나님의 것을 생각하기 시작하면서요. 이게 어마어마하게 커지는 거예요. И с того момента, когда я начинаю думать о Божьем, задумываться, становится все больше и больше. 237 5천족 살릴 교회가 필요하다. Что необходима эта церковь, которая будет оживотворять 237 стран и 5 치유 тысяч 센터가 племен. 필요하다. И необходимо центр исцеления. 렘넌트를 키울 미션 하우스가 필요하다. И также необходим миссионерский дом, чтобы выращивать ремнантов. 전 세계의 곳곳에 지교회가 필요하다. Что по всему миру, в каждых регионах необходима поместная церковь. 이렇게 하니까요. 이게 설계를 시작하니까 이게 엄청 커지는 거예요. Я начинаю думать об этом, вот этот проект, она становится все больше и больше. 여러분, 내 것을 가지고 생각하면요. 전원주택 하나면 족합니다. А если вы будете, имея свое, думать что-то, это как построить один маленький дом. 조금 돈 써가지고 그냥 차 한 대, 개 한 마리 뭐 이렇게 그 답니다 사실은. И это, если у вас вот много, это все, если вы будете мало думать, вы только купите дом и автомобиль. 하나님의 것으로 설계해야 돼요. И нужно иметь Божие проектирование. 우리가 병든 현장을 보면 하나님의 것이 뭐가 필요한지 알 것입니다. И смотря на места действия, которые болеют, мы можем увидеть, что им необходимо. 바울은 저 로마를 살려야 되겠다 이렇게 했어요. И Павел сказал, я должен оживотворить Рим. 하나님의 것을 보니까 로마가 보인 거예요. Он ухватился за Божье, и он смог увидеть Рим. 내 거를 봤으면요. 뭐 어디 그 예루살렘 어디쯤에 조그만 집 한 채겠지요. Если бы он бы думал бы о своем, он бы, наверное, где-то в Иерусалиме построил бы маленький дом. 내 것으로 설계하지 말고 하나님의 것으로 여러분 설계하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы не своим проектировали, а имея Божье. 여러분이 그걸 설계하는데 누가 뭐라고 합니까? А когда вы ведете такой проект, кто-то вам будет разве что-то говорить? 지금부터 24 기도 속에서 이것을 디자인할 수 있기를 바랍니다. Я желаю, что сегодня, сейчас, 24 часа внутри молитвы вы смогли сделать дизайн. 하나님이 구체적으로 이걸 통해서 어떻게 역사할 것인가 이걸 이제부터 디자인해 가는 거예요. И делая дизайн, вы увидите, как Бог до мелочах будет вас вести. 이게 나의 기도가 되고 이것이 나의 언약이 될 것입니다. И это станет моей молитвой и моим заветом. 에레미야서 33장 2절로 3절의 말씀이 그때부터 이게 성취되는 거예요. И местописание от Иеремия 33:2-3 с того момента начинает исполняться. 이를 행하시는 여호와, Господь, который делает, 그것을 만들어 성취하시는 여호와, и Господь, который совершает. 그 이름을 여호와라는 이가 이같이 이르노니라. И говорится, что Господь, который сотворил, 너는 내게 부르짖으라. и воззови ко мне. 내가 네게 응답하겠고 네가 알지 못하는 크고 은밀한 일을 네게 보이리라. И воззови ко мне, и я отвечу тебе, покажу тебе великое и недоступное, чего ты не знаешь. 하나님의 것으로 설계하고 하나님의 것으로 디자인할 때 하나님은 크고 은밀한 역사를 이루어 가실 줄로 И 믿습니다. я верю, когда вы, имея Божий проект и Божий дизайн, то Бог будет вести и отвечать на 오늘부터 вас. 이 언약을 붙잡고 도전하고 그야말로 237의 재앙을 바꾸는 은혜의 주역이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. И сегодняшнее благословляю вас и желаю, чтобы вы стали героями, которые будут оживотворять. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 귀한 말씀을 우리에게 다시 한번 들려주심을 감사합니다. Благодарим Тебя, что сегодня мы смогли заново услышать Божие 내 안에 Слово. 잠잤던 언약들이 다시 살아나게 하여 주심을 감사합니다. Благодарим Тебя, что завет, который внутри нас глубоко спал, смог проснуться. 내 것이 아닌 하나님의 것으로 새롭게 설계할 수 있게 하여 주옵시고 И руководи нас, чтобы не моими, а имея Божий проект, мы 이것을 смогли вести. 디자인할 수 있도록 축복하여 Также 주옵소서. благослови, чтобы мы смогли сделать 이제 дизайн. 하나님이 주신 말씀 안에서 새롭게 나를 편집하는 응답을 누리게 И 하옵소서. дай также наслаждаться тем ответом, чтобы
того, внутри Иисуса Христа мы смогли себя 그래서 заново 237 редактировать. 나라 5천 종족 살리고 남는 응답을 누리게 하옵소서. Да и также наслаждаться ответом оживотворения 237. 살아계신 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Господа Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.